Такое важное событие. Подвиг 28 панфиловцев вдохновляет спортивные школы на создание мероприятия. И та, в которой мы находимся, не исключение. Они устроили соревнования по троеборью. Гора новостей находится в спортивном клубе «Булат», где и проходят соревнования. Вначале ребятам читают лекцию о подвиге 28 панфиловцев, а уже после сами соревнования. Участвует около 30 человек, и разделены они на 3 группы – младшие ребята, средние и старшие. Возраст от 5 лет до 16. Кстати, все участники соревнований – борцы по греко-римской борьбе, поэтому все упражнения им даются достаточно легко. Сначала спортсмены сдают все нормативы, такие как отжимания, пресс, подтягивания на перекладине. Это как квест. Сделал одно, приступаешь к другому. Я знаю, что у вас проходила лекция. Расскажи, о чем на ней рассказывали? Нам сегодня рассказывали на лекции про 28 панфиловцев. Там всего осталось 28 военных человек против целой гвардии немцев. Как ты думаешь, почему вам об этом рассказывали? Ну, потому что это нужно знать, потому что в школе это не рассказывают. Нам все рассказали на лекции. Когда ребята выполняют все упражнения, они отправляются на стрельбу из винтовки. Хотите попробовать себя в таком? Я вот побоялась, но оказывается, в этом нет ничего страшного. Всего-то нужно знать пару правил. Я знаю, что ты хорошо стреляешь. Расскажи, какие советы ты можешь дать новичкам? Чтобы попадать с винтовки, нужна хорошая прикладка, хороший прицел и аккуратно курок нажимать. Такие соревнования проходят в клубе для того, чтобы узнать, есть ли у ребят улучшения тренировок и над чем стоит поработать, а также, чтобы не расслабляться и поддерживать форму даже в такой непростой ситуации. Под конец соревнований ребят награждают дипломами, медалями, похвалой и поощряют сладкими подарками. Спортсмены потрудились, а теперь и отдохнуть можно. Да, эти ребята точно не пропадут. Их побоятся задирать, да и в армии будет просто. Мне кажется, физическая подготовка всегда в жизни пригодится. А вы как думаете? Лейла Хмидуллина, Рамазан Мусин, специально для Горы новостей.